У нас в гостях актор 95-го квартала Стёпа. День. Добрый день. Здравствуйте. Так... <laughs> Скромно, да? No. Ось такий він скромний Сергій Казанін. Проте серед своїх його знають просто, як Стьопу. Гравцем КВН він був ще з дитинства. Так, навчаючись у школі, саме Сергій створив гумористичну команду. Втім, після школи навчався в Тамбовському інституті хімічного машинобудування на інженера-електромеханіка, але КВН не полишав. Цікавим є і те, що Сергій працював на телебаченні. Він був і журналістом, і оператором. Вот вы теперь достаточно известный на всю страну КВНчик, можно так сказать. Кем вы являлись в детстве? Ну, может, прозаично. В пятом классе мечтал стать дальнобойщиком. У меня такая была мечта. Но и то я понимал, что они ездят по всей стране на фурах заезжают в разные города, там посещают их. И у меня были такие планы, что я понимал, что после дыма, ну там, где я родился, там не было учебных заведений высших, и как правило, все после школы уезжают поступать на землю. Mm -hmm. И я понимал, что все разъедутся, и у меня была такая мечта, что я буду дальнобойщиком, буду заезжать в города, где есть мои одноклассники, mm -hmm. с ними встречать. Ну, такая немножко детская наивная, но вырезал из журнала за рулем всякие фотографии больших грузовых машин вывешивал на стену, то есть такая мечта была. Я понимал, что космонавтом там просто ну, <laughs> все хотят, да, не вариант. 95-й квартал, есть, с 98-го года, когда вы туда пришли. Ну где-то спустя пару тройку лет, сейчас точно не могу сказать, ну по-моему это был 2001 год. Если так. И можете предати, какие ваши были эмоции, угу. как вы были налаштованы? Вот. Ну, ну какие эмоции? Любой, как мне тогда казалось, я надеюсь, сейчас кажется КВНщику любому. Все хотели, ну, ради чего играют в КВН, чтобы в итоге победить в высшей лиге. Вот. Но у нашего коллектива, тогда, на тот момент, Тамбовского. Что-то не, не сложилось как-то и не, не дали нам такой возможности в силу разных причин. И в итоге коллектив наш перестал существовать, а квартал на тот момент, когда они нас пригласили, они уже были в высшей лиге. И когда это запрошение нам поступило, естественно, никто отказываться не собирался. Это мечта любого КВНщика хотя бы попасть в Высшую Лигу, а угу. там уже, ну, в идеале победить. И эмоции, переполняли эмоции, как сказать. Все было в порядке и ну, с удовольствием согласились, никто даже ломаться не стал. Добрый день! Мама дорогая, я ценю как личку. Сеня. <laughs> а, Здравствуйте. Юлия Владимировна, извините, я на правах лидера оппозиции. Идите. Поздравлю первым. Да. А, Юлия Владимировна, поздравляю. Значит, хочу пожелать вам терпения и стойкости. Да. И помните, что я и дальше с достоинством буду нести эту нелегкую ношу лидера объединенной оппозиции. А если будет надо, то я вместо вас пойду на выборы президентские 2015 года. Так. да И если я их выиграю и стану президентом, я обещаю: я сделаю все, чтобы вам здесь было комфортно и удобно. С 8 марта. Ой, Степочка, вообще как приятно! Спасибо тебе, дорогой! Спасибо большое! Супер! Лен, ты что, выпила? Чуть-чуть. Чуть-чуть выпила? Чуть-чуть осталось. Ты вообще в порядке, нормально? Все, я все контролирую. Я имею в виду эфир вести. Сможешь? Степа, я машину смогу вести, эфир. Я тебя могу провести. Добрый вечер. В эфире выпуск новостей, посвященный 8 марта. И с вами я, Степан Казанин. И я. Елена Гравец, извините. Коротко о главном: пожары в Калифорнии, наводнение во Вьетнаме, война в Конго. Что, что все так ужасно? А нет чего-нибудь повеселей? Лена. Продон. Продолжим. Президент Украины Виктор Федорович Янукович поздравил всех женщин с 8 марта. Ну понятно. Как все мужики на словах. Нечто цветы всем подарить или что-то красивое. Пардон. <свят> а, а, зарубежные новости. А, а, Сильвио Берлускони в честь 8 марта подарил платье стоимостью 200 тысяч долларов молодой итальянской актрисе. <свят> угу. Жене не подошло, так он решил любовнице подарить. <свят> а, Роман Абрамович подарил новой супруге замок в Монако. <свят> любовнице не подошла, так он жене. Николай Азаров предложил пост вице-премьера Раисе Богатыревой. О, я же говорю, жене не подошло, так он решил. Лена, хватит уже. <свят> Извините, с 8 марта еще раз. Продолжим. Вице-премьер Сергей Арбузов. <свят> Встретился с генпрокурором Виктором Пшонкой. <свят> Лена извини, просто если сейчас будет баклажанов, я не выдержу. Извини, вы такие смешные, пойми. А еще а вы можете сказать про ваше почуття гумора? Вот у на жизни, часто вы жартуете? Не останавливаемся ни на секунду. Да? Ну, конечно. Чувство юмора, оно или есть, или его нет. Вот если нет, то, конечно, плохо. Что и говорить, если есть и, тем более в нашем случае, как мы КВНщики, mm -hmm. там юмористы, ну прям каждый день мы его развиваем, надеюсь, усовершенствуем. Поэтому мы раз, разговариваем шутками, иначе никак. Могут и сны вам снятся так уж такие жартиловые. По-разному бывает, вот. Но в целом, когда с утра вспоминаешь, даже страшные сны все равно все это с юмором преподаешь, в том числе своим коллегам, там, друзьям. И, естественно, вокруг все стараются веселиться и смеяться. Так, а как вы ставитесь, когда, например, жартуют, скажем, над вами, там, поджартовывают, так, отображает или нет? Нет. А, стараюсь отбиваться, так называется. Угу. Если ну, на меня накидывают, я отбиваюсь. Вот те, кто не может отбиваться, или не хочет, тем, конечно, сложно. Потому что сразу закрыт, У нас такой коллектив, как я уже сказал, шутками разговаривает. Uh -huh. Если один подставился, сразу него т -т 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 накидывает. <свят> Главное отбиться всем, раздать также с юмором. И все четко. Uh -huh. Так, мне всегда интересно было. Те люди, которые постоянно повязывают свое жизнь с юмором, вы так и принимаете жизнь так же? То есть, как вы оптимисты, пессимисты, реалисты? <свят> а ну и. І... И реалисты и оптимисты, надеюсь, пессимистами не были и никогда не будем. Тр трошки так всего, да? Ну, по чуть-чуть, да. Ну, посмотрите любую нашу программу. Все, все, что касается ситуации в нашей стране, в, в мире в целом, мы все-таки стараемся это преподнести с юмором. Потому что пессимизма без нас хватает полно там. В каждом выпуске новостей или на Плакаті того обмінного кукурсу, наприклад, да там вот полним пално. Ми стараємося ністи оптимізм, сміх, радость людям. Сергій Казанін одружений, має двох синів. Окрім участі у студії «95-й квартал, Сергій знімається у фільмах, таких як Тримушки тера, службовий роман, наш час. А також відзнявся у кліпі української співачки Маші Собко. Зараз вот свята. А что вы можете пожелать жителям Украины и закрымачеркащанам? Берегите, значит, водоемы, природу в целом. Потому что нет, нет, а вдруг приедем порыбачить. Вот. Ну и естественно, старайтесь. Как бы это трудно не было, относиться ко всему с юмором, улыбайтесь чаще, смейтесь чаще, поскольку это не секрет. Типа, минута смеха заменяет кило ореха и так далее, продлевает жизнь. Я надеюсь, что это правда, потому что мы для этого и живем. Смех и радость мы приносим людям, мы будем веселить, а вы будете смеяться. Все у нас получится. С Новым Годом! На останок я пробрала для вас свои самое интересное вопрос, которое уже стало традиционным в нашей программе. Представьте, что существует коктейль называю Стёпа, какие ну от, прав... да, ингредиенты май до этого коктейлю війти А нас дети смотрят? Э, ну, может его? Значит, э, это скорее всего узвар mm -hmm. разбавленный морсом, да, скажем так, а, и это все, если для взрослых это запивачка. А все остальное, да, все, что захотите. Главное, надо да, меньше ингредиентов, потому что мне уже тоже не 16. И я за эту жизнь понял, чем больше намешаешь, тем ху... ну, даже узвар не поможет, если что. На утро. Берегите себя. Классно. Дякую вам за спилкование. Спасибо. Спасибо. Всего наикращего вам. себя. С праздником. С Новым Дякую. годом. Дякую вам. А вы смотрели Зерковый коктейль программу про відомих та талановитих. І ми зустрінемося з вами вже рівно за тиждень. Бувайте.